Что, подруженька, с тобой? Вымолви словечко, слушай песни круговой, вынь себе колечко. Пой, красавица, кузнец, скуй мне златый новый венец, скуй кольцо золотое, мне венчаться тем венцом, обручаться тем кольцом при святом налое. Как могу, подружки, петь, милый друг далеко, мне судьбина умереть в грусти одинокой. Год промчался, вести нет, он ко мне не пишет, ах, а им лишь красен свет, им лишь сердце дышит. Или не вспомнишь обо мне, где, в какой сторонке, где твоя обитель, я молюсь и слезы лью, удали печаль мою, ангел-утешитель. Вот в светлице стол накрыт белой пеленою, и на том столе стоит зеркало с свечою. Два прибора на столе. Загадай, Светлана, в чистом зеркало стекле, в полночь без обмана ты узнаешь жребий свой. Стукнет в двери милый твой, легкой рукою упадет с двери забор, сядет он за свой прибор ужинать с тобою. Вот красавица одна к зеркалу садится, с тайной робостью она в зеркало глядится. Темно в зеркале кругом мертвое молчание, свечка трепетным огнем чуть льет сияние. Робость в ней волнует грудь, страшно ей назад взглянуть, страх туманит очи. С треском пыхнул огонек, крикнул жалобно сверчок, вестник полуночи. Подпершись локотком, чуть Светлана дышит. Вот легонько замком кто-то стукнул, слышит, робко в зеркало глядит, за ее плечами кто-то чудилось блестит яркими глазами. Занялся от страха дух, вдруг в ее влетает слух тихий легкий шепот. Я с тобой, моя краса, укротились небеса, твой услышан ропот. Оглянулась, милый к ней простирает руки, радость, свет моих очей, нет для нас разлуки. Едем, поп уж в церкви ждет с дьяконом птичками, хор венчальную песнь поет, храм блестит свечами. Был в ответ умильный взор, идут на широкий двор, в воротате совы, у ворот их санки ждут, с нетерпения кони рвут повода шелковы. Сели кони с места в раз, пышут дым ноздрями, от копыт их поднялась вьюга над санями. Скачут, пусто все вокруг, степь в очах Светланы, на луне туманный круг, чуть блестит поляны. Сердце вещее дрожит, робко дева говорит, что ты смолкнул, милый. Не полслова ей в ответ, он глядит на лунный свет, бледен и унылый. Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм виден одинокий. Двери вихрь отворил, тьма людей во храме,
Вдруг метелится кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Ворон каркает, печаль, кони торопливы, чуть смотрят в темную даль, подымая гривы. Брежет в поле огонек, виден мирный уголок, хижинка под снегом, кони борзые быстрее, снег взрывая прямо к ней, мчатся дружным бегом. Вот примчались, и вмиг из очей пропали кони, сани и жених, будто не бывали. Одинокая, в потьмах, брошена от друга, в страшных девица местах, вдруг метель и вьюга. Возвратиться следу нет, виден ей в избушке свет. Вот перекрестилась, в дверь с молитвой стучит, дверь шатнулась, скрипит, тихо растворилась. Что ж, в избушке гроб накрыт белою запоной, Спасов лик в ногах стоит, свечка пред иконой. Ах, Светлана, что с тобой? В чью зашла обитель? Страшен хижины пустой, безответный житель. Водит с трепетом в слезах, пред иконой пала в прах. Спасу помолилась и с крестом своим в руке под святыми в уголке робко притаилась. Все утихло, вьюги нет, слабо свечка тлится, то прольет дрожащий свет, то опять затмится. Все в глубоком мертвом сне, страшное молчание. Чу, Светлана, в тишине легкое журчание. Вот глядит к ней в уголок белоснежный голубок с светлыми глазами, тихо вея прилетел к ней на перси, тихо сел, обнял их крылами. Смолкло все опять кругом. Вот Светлане мнится, что под белым полотном мертвый шевелится, сорвался покров, мертвец, лик мрачнее ночи, виден весь, на лбу венец, затворенные очи. Вдруг, в устах замкнутых стон, силится раздвинуть он, руки охладелы. Что же девица дрожит? Гибель близко, но не спит и голубочек белый. Встрепенулся, развернул, легкий он крылы, к мертвецу на грудь спорхнул, всей лишенной силы. Простонав, заскрежетал страшно зубами и на деву засверкал грозными очами. Снова бледность на устах, в закатившихся глазах, смерть изобразилась. Глядь, Светлана, о Творец, милый друг ее, мертвец, ах, и пробудилась. Где ж у зеркала одна посреди
занавес окна светит луч денницы. Шумным бьет крылом петух, день встречая пением. Все блестит, Светланин дух смутен сновидением. Ах, ужасный грозный сон, недобро вещает он, горькую судьбину, тайный мрак грядущих дней. Что сулишь душе моей, радость или кручину? Села, тяжко ноет грудь, под окном Светлана, из окна широкий путь виден сквозь тумана. Снег на солнышке блестит, пар аллеет тонкий, чу. Вдали пустой гремит колокольчик звонкий. На дороге снежный прах мчат, как будто на крылах, санки кони рьяны. Ближе, вот уж у ворот, статный гость к крыльцу идет. Кто? Жених Светланы. Что же твой, Светлана, сон, прорицатель муки, друг с тобой, все тот же он, в опыте разлуки. Та ж любовь в его очах, те ж приятные взоры, тоже на сладостных устах милые разговоры. Отворяйся ж, Божий храм, вы летите к небесам, верные обеты. Соберитесь, старый млад, сдвинув звонкий чаши в лад, пойте многие лета. Улыбнись, моя краса, на мою палату, в ней большие чудеса, очень мало складу. Взором счастливый твоим не хочу и славы. Слава нас учили, дым, свет, судья лукавый. Вот баллады толк моей, лучший друг нам жизни сей, вера в провидение, благ зиждителя закон, здесь несчастье, лживый сон, счастье, пробуждение. О, не зная сих страшных снов, ты моя Светлана, будь создатель ей покров, ни печали рана, ни минутной грусти тень, к ней да не коснется, в ней душа, как ясный день. Ах, да пронесется мимо действия рука, как приятный ручейка, блеск на лоне луга. Будь вся жизнь ее светла, будь веселость, как была не ее подруга. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания, до следующей встречи.